«Возбранный воеводой царю славы, тебе небеси и земли Создателя, зрящий на горе Фаворсте, преобразившийся со славою, вся тварь удивися, небеса вострепеташа, и все земнородние возрадовавшися, мы же недостойни твоему насраде, преображению благодарственного поклонения приносящее, с Петром от души вопием тим». Иисусе, привечный Боже, добро нам всегда быть и под кровом благодати Твоя. Ангелом недоведомое, человеком неприступное Твое, святодавче Христе, Божество, незаходительными молниями и лучами невечернего света Твоего, явил еси на горе Фаворсте, начальнейшим учеником Твоим, ти же божественным изменившися ужасом, облаком осиявшися светлым, и глас Отеч слышавше, разумеша Твоего во человечение таинство, вопиюще Тебе таковая. Иисусе, Сыне Божий бессмертный, просвети нас светом лица Твоего сиянного. Иисусе, благий Боже всесильный, возбуди нас спящих из глубины тьмы сна греховного. Иисусе, во свете живы неприступнем, из области темные изведи нас. Иисусе, славою Твоею исполнивай весь мир, в обители райские введи нас. Иисусе, свете мира, от мира лукавого свободи нас во тьме сидящих. Иисусе, солнце правды, силою и правдою облицы нас, все несмертней спящих. Иисусе, привечный Боже, добро нам всегда быть и под кровом благодати Твоя. Видя, як ученицы Твои, человеколюбче Господи, не просвещение еще суще не разумеют, яко подобает Тебе идти в Иерусалим, и там много пострадать и убиену быти, Ты отоле начал еси сказывать им, яко вся сия належит Тебе волею претерпети, нашего ради спасения, обачати и невозмогошающе мыслити, я же суть Божия, но я же суть человеческая, сего ради поднегший стих, поял еси Петра, Иакова и Иоанна, и возвел еси я на гору Фаворскую, показать им прежде креста божественную славу Твою, да и во время страданий Твоих разумно воспоют Тебе Аллилуйя. Разума неуразуменно вольного Твоего страдания, не разумеша ученицы Твои, Господи, сего ради прежде креста Твоего нощью глубокую, возвел еси на гору высоку лучшие ученики Твоя, да видят чудо страшного преображения Твоего и нестерпимое божественного пришествия Твоего, издалеча пресносущное благолепие, да егдатя узрят распинаема, страдание убо Твое да уразумеют вольное, сего ради вопием Тебе сице. Иисусе, от удолей на гору высоку возведи Твоя ученики, возведи и нас горе, да горних научимся искать и наслаждений. Иисусе, от житейских попечений и множества народного отлучивы Петра и Зеведеевых, отлучи наш ум от благ земных, да дольных навыкнем избегать и пристрастий. Иисусе, многими труды на привелию высоту вознеси други своя, и нас многими труды и поты научи по все дни подвизатися. Иисусе, в молчании ночные молитвы преображение Твое учеником показавы, и ныне верным Твоим сподоби сладостью словес Твоих в ночи просвещатися. Иисусе, трех точию свидетелей славы Твоя, в тишине Фаворсте явивы, и ныне безмолвным и пустынным дашь славу Твою всегда созерцати. Иисусе, Фавор и Ермон, о имени Твоем возвеселивый, дашь нам призыванием сватчайшего имени Твоего восход горе совершати. Иисусе, привечный Боже, добро нам всегда быть и под кровом благодати Твоя. Силою свыше избранные Твои апостолы облики Иисусе, на Фавор возвел еси я, да навыкнут вышних искать и горняя мудрствовать, а не земная,
облицей нас, долу поникших, и немощью плоти всегда побеждаемых, силою и славою Твоею, да сила Твоя в немощи нашей совершится, часо ради с любовью воспоем Тебе, Аллилуйя. Имея прежде креста и вольного страдания Твоего, явите учеником отчасти Божества славу Твою, Христе, спаси наш. Ты трех точи от живущих на земле избираешь, да зрители божественные Твои славы будут, ибо ти и три пред очима Твоим, а лучше бяху, паче всех народов и язык, Петр, яко паче иных Тебе возлюбивый, и яко первый от всех Сына Божия Тебе исповедовый, Иаков, яко первый во апостолях, надежды ради будущих благ, под меч главу свою преклонивый, и тако начало мучеником Твоим положивый, Иоанн же, яко девственник и паче всех, чистоту плоти и духа, целомудренно сохранивый, и сего ради благодать особную, паче иных получивый к зрению неизреченных откровений, и божественные славы Твоя, с ними же прими и от нас похвалы Тебе сицевые. Иисусе от Петра прежде преображения Твоего, исповедание веры приемый, прими и мое теплое исповедание. Иисусе тому же Петру на фаворе, дерзновение даровавый глаголоти с Тобою, возглаголи благая и мирная в сердце моем. Иисусе сынов Зеведеевых, за пламень любви их сынами громовыми нареки, громом гнева Твоего не поразимя. Иисусе тем же учеником, огонь с небесе на самарян низвести непопустивый, огонь страстей угаси во мне, Иисусе с девственным Иоанном, в чистоте плоти и духа на фавор горний возведи мя, Иисусе с мужественным Иаковом, первую чашу Твою испивым, в рай введи мя, Иисусе привечный Боже, добро нам всегда быть и под кровом благодати Твоя. Буря Богоявления Твоего на горе Синай сей бысть, егда во громих и молниях даровал еси закон угоднику Твоему Моисеови, такожде и на горе Хориве, бысть дух крепок разоряй горы, трус и огнь, егда Илья пророк хотяше зреть тя, обаче ни в вихре бурне, ни в трусе и ни в огне Господь, но во гласе хвада тонка, Ты показал еси им лице Своє и славу Божества Своего, егда на горе Фаворсей, Ты предстал еси им с радостью вопиющим Тебе, Аллилуйя. Слышавши Моисей и Илья на Фаворе, глаголы Твоя о исходе Твоем, Его же хотяше скончати в Иерусалиме, быша всему миру свидетелье Твои, Господи, яко Ты еси воистину Сын Божий, на спасение людей от Бога Отца посланный, и гласом с небесе тем показанный, Моисей убо от мертвых призван бысть, да свидетельствует во аде держимым Твое в мир пришествие, Илия же от рая призван бысть, да скажет Еноху славу Твою в преображении пречистая плоти Твоя виденную, мы же чудящийся, тайне пророк Твоих на фаворе явления, со умилением зовем Тебе. Иисусе Боговицу Моисею, лице Твое узреть и восхотевшему, на фаворе лицем к лицу явивайся, яви нам в грядущем веце, лица Твоего сладость превожделенную, Иисусе в боговидении задних Твоих, древле Моисею сияние славы Твоя показавы, покажи нам во царствии Твоем, лицем к лицу зрака Твоего доброту неизреченную, Иисусе в тишине и гласе хвада тонка, Илью откровением Своим наставивы, настави мя чудно в тишине бесстрастия Божественного, Иисусе на огненней колеснице, неопального небошественника Твоего Илью в рай возведи, возведи мя дивно на высоту жития совершеннейшего, Иисусе древле с пророки многообразного глаголовы, и на фаворе исход Свой им возвестивы, глаголами живота вечного напитай алчущую душу мою,
Иисусе, при устех Твою свидетелей, тайну преображения учеником Твоим открывы, воздыхань мені звоголаними Святого Духа, воспламени хладную веру мою, Иисусе, привечный Боже, добро нам всегда быть и под кровом благодати Твоей. Боготечней звезде в ночи воссиявшей уподобися светодавче Господи, неизреченное сияние пречистая плоти Твоей, егда учеником спящим и нощи, уже ко утру приближающейся, Ты возносил еси Отцу Твоему на высоте горы примирную молитву свою, тогда просветися лице Твое, яко солнце, и ризы Твоя быша блещащася белы зело, яко снег. Апостоли же, однашедшие божественные силы, убудишеся, увидиша славу Твою, яко единородного от Отца, исполнь благодати и истины, и стояху трепет не поющи Тебе, Аллилуйя. Видевши апостоли тя на фаворе во образе человечестем сущего, славою же божественною преобразившася, и с Моисеем и Илиею о исходе Твоем беседующа, разумеша пресносущную силу Твою и божество, под покровом плоти сокрываемо, и ужасни быша, послушающе глаголем их, и наслаждающийся зрение Твоя божественные славы, юже толико видиша, еликотелесных очей зрение их вместить и можаше, с ними же и мы поем Тебе таковая. Иисусе, воссиявый учеником Твоим неизреченную и богосиянную славу Твою, воссияй в душах наших свет Твой пресносущный, Иисусе, причастивый первостоятель закона и благодати примирного света Твоего, причащением того, собери ум наш присно заблудший. Иисусе, сокровенную во плоти, молнию Божества Твоего на фаворе мало обнаживый, обнажи сокровенное грехопадение в убогой совести моей. Иисусе, несозданного света Твоего лучами, из плоти Твоей я святую гору озаривый, озари свет заповедей Твоих во мрачней души моей. Иисусе, преображением пречистые плоти Твои я просветивый мира концы, просвети и украси нас помраченных. Иисусе, блистанием фаворского света Твоего очистивый, яко снег, Твоя ученики, очисти и обнови нас потемненных. Иисусе, привечный Боже, добро нам всегда быть и под кровом благодати Твоей. Видевше преблагостное и спасительное собеседование Твое, Христе Боже наш, со Моисеем и Илиею на горе Фаворсей, возрадовавшися зело ученицы Твоя, Петр, Иаков и Иоанн, Петр же гласом любви божественней исполненным рече, «Господи, добро есть нам зде быти, аще хочешь и сотворим зде трясени, Тебе едину и Моисееве едину и едину Илии». Мы же недостойни и не дерзаем прямо Тебе вопрошати, обаче смиренно о помиловании молим Тя, и гласом трепетнем вопием Тя, Аллилуйя. Воссия на фаворе во знамение всей вселений облак светил, Петру о сенях вопрошающу, откровение гласа отеческого возвещающ, и Духа Святаго пришествие, и егда осени апостолы, вверх горы окружающие, тии паче убоявшися, и во облак со страхом вступивше, ощутише Твое неприступное Божество, и содерзновение многим возопиша к Тебе таковая. Иисусе Израиля древля столпом облачным в пустыне путеводивый, сам и ныне путь во Царствие Твое нам укажи. Иисусе, апостолы Твоя во облаце светле на фаворе осенивый, росою Духа Твоего Святаго нас осени. Иисусе, во храме нерукотворением живы на небеси, храм святовиден и сень пречистую покажи ми Твоего Божества. Иисусе, скинии рукотворенных, невосхотевый на земли, внутреннюю благообразную скинию Духа Твоего сотвори мя, воеже взыти на небеса,
Ісусе, одіяйся святом, яко різою, обліцимя обнаженого в боготканиє різи целомудрієї чистоти. Ісусе, простирай небо, яко кожу, одєнь ім'я острупленого, в снігосвіт Твоє одежди Твоєї небесної красоти. Ісусе, привічний Боже, добро нам всегда бити під кровом благодаті Твоєї. Хотя открыти сокровенную от века тайну Твоего Христе Божества, Отец Твой Небесный паки, як уже прежде на Иордане во время крещения Твоего, Богосыновство Твое возвести, и так о гласом из облака бывшим свидетельствова глаголя, «Се есть Сын Мой возлюбленный, того послушайте». Апостоли же от великого ужаса крепости Своя лишившися, подоша ниц на землю вопиюще Тебе, Аллилуйя! Новая, видевшая и преславная на фаворе бывшая, словесе Твоего, Владыко, Господи, самовицы и слуги, и глас отеческий, и шум из облака слышавше, ужасней быша, и новым светолитием внезапо освещахуся, друг друга зряху, удивляющийся, и к земли падше ниц Тебе, Владыце всяческих, поклонишася, похвалы Тебе воссылая таковыя. Иисусе образе пресветлой ипостаси отчия, преобрази мрачное нечистое житие мое. Иисусе славы отчия сияние, просвети падшую во тьму во глубольшуюся душу мою. Иисусе дивный и страшный во славе божественного зрака Твоего, тлением растленный душевный наш зрак обнови. Иисусе тихий, любви полный, неизреченную светлостью плоти Твоя всю нечистоту плоти моя паче снега убели. Иисусе свете безначальный, во свете Твоем на фаворе явлением, свет покажи нам Отца. Иисусе свете неизменный, в незримем свете Царства Твоего, свет покажи нам и Духа. Иисусе привечный Боже, добро нам всегда быти под кровом благодати Твоя. Дивно и странно явистося Тебе, Моисей и Илья, на фаворе Владыко Господи, начертание божественной ипостаси видевше, и глаголосто о вольном страдании Твоем, священнолепно предстояще Тебе, осенившу же их облаку светлу, и гласу с небесе бывшу, взяться слава Господня от видения ученик Твоих, взявшися же и пророцы во свое место, поющие Тебе, Аллилуйя. Весь был еси от вышних, неисчетный Слове Божий, егда пречистая плоть Твоя преображашася на фаворе, но и от нижних никак уже отступил еси, егда отшедшим пророком и видений уже скончавшуся, Ты приступил еси к лежащим страха ради, на земли Твоим учеником, и рукою коснулся их, глагол еси им, «Восстанете, не бойтеся, ученицы же возведше очи свои, и никого же видевше, точию Тебе единого с ними сущего, возрадовахуся, зело, и возблагодариша Бога, поюще Тебе таковая. Иисусе, имей глаголы живота вечного, всегда пребуди с нами во странстве и земном. Иисусе, насытивай нас зраком Твоего Божества, не остави нас сирых на служении Твоем. Иисусе, прежде креста Твоего тайну вольного страдания уяснивый, подашь нам всегда памятовать и Твое, нас ради истощание. Иисусе, прежде еже умреть и нам славу Твою показавый, подашь нам всегда, да разумейте Твоя плоть и обожение. Иисусе, образе непременный сущего, обнови в души моей вожделенного зрака Твоего образ и подобие. Иисусе, печати равнообразная Отца, запечатлей во плоти моей неизреченные доброты Твоя благообразие. Иисусе, привечный Боже, добро нам всегда быть и под кровом благодати Твоя. Все естество смятеся, зря Твое преславное на фаворе преображения Христе спасе, ангели незримо предстоящие со страхом и трепетом служаху Тебе,
небеса убояшася, подвижися и трепетна бысть вся земля, видящи славу Господа, гора Фавор прежде мрачна и дымна, светлым облаком покрывашися, на ней же причисти и нозе Твои стоясте, ученицы же Твои, Господи, нетерпяще зреть и нестерпимого зрака Твоего, повергоша себе долу на землю, лица покрывающе, донде же Ты сам, видению скончавшуся, воздвигал есть и я Тебе вопиющих, аллилуйя. Ведь Иисуе мудренней благодатью не просвещений не могут разуметь и Твоего преславного преображения таинства, Господи, сего ради их даса ученики сходил есть из горы, дню воссиявати начинающую, Ты заповедал еси другом Твоим, да никому же поведят видение бывшего, донде же по приятии страдания и смерти, воскреснеши в третий день от гроба, и те и умолчаша, и никому же возвестиша в тые дни, ни часо же от тех, я же видиша и слышаша, обаче точию в сердце своем вопияху Тебе сице. Иисусе во всего Адама оболкися, очерневшее древле естество человече просвети. Иисусе во облаце огни и мраце носимы, Твоею светлостью весь мрак душевный в нас потреби. Иисусе сиянием божественного шума, апостолы Твоя усводивы, услаждай нас всегда глаголами божественного Твоего откровения. Иисусе рассудательным облаком ученики Твои просветивы, просвещай нас всегда зарями преславного Твоего преображения. Иисусе пречистыми ногами Твоими гору Фаворскую освятивы, направи нозе наша на присное служение Тебе. Иисусе с неповинными руками на гору Твою восходите повелевы, возбуди руцы наши на молитвенное воздеяние горе. Иисусе, привечный Боже, добро нам всегда быть и под кровом благодати Твоя. Спасти, хотя и мир на Фаворе преобразился и си нас ради Господи, да сотворишь и недостойны уготованы избранным Твоим небесные славы, и да преобразишь и тело смирения нашего, яко быть ему сообразну телу славы Твоя, во общее всех воскресение и в бесконечном Твоем царстве, еже уготовал еси от сложения мира любящим Тя, в нем же досподобишь и нас, яко Моисея Илию, на Фаворе лицем к лицу лицезреть и Тя, и со всеми святыми воспевать и Тебе вечную песнь, аллилуйя. Царю привечный, вся творишь и нашего ради спасения, мене ради восприял еси плоть пречистую от Пресвятые Девы Марии, и взраце раба пришел еси в мир сей, також де и преобразился еси на святей горе, не себе угождая, не требует бо свет просвещения, но нас ради осужденных, да нашу просветиши тьму и нас, во тьме сидящих, и среди сени смерти от сынов гнева, возлюбленное чадо Твоя, да преобразиши, всего ради благодарственного пием Тебе таковая. Иисусе зрак, раби, на Фаворе преобразивый, да нас из рабов греха чадо Божие сотвориши, Иисусе даже до плоти себе истощивый, да наше падшее естество с собою преобразиши, Иисусе неизреченное благолепие Царства Твоего на Фаворе явивый, радость, мир и правду о Дусе Святе в нас утверди. Иисусе божественным блистанием плоти Твоя, всю тварь обоживый, обожением плоти во втором пришествии Твоем нас обнови. Иисусе огнь божества Твоего на Фаворе явивый, огнем невещественным грехи моя попали. Иисусе сватчайшую беседую Твоею там ученики Своя напитавы, святыми тайнами Твоими гладную душу мою освяти. Иисусе привечный Боже, добро нам всегда быть и под кровом благодати Твоя. Пение всеумиленное приношу Ти недостойный, Твоего преображения совершая светлое торжество, и вопию Тебе,
высоту небесного жития и славы пресносущная, божественное сияние даруй ныне рабом Твоим, сердцем же чистым сподоби нас, мысленно взыти на гору святую Твою, видите разумными очисы преславное преображение Твое, да светло воспоем Тебе, Аллилуйя. Свет Сы неприступен и светоподатель Иисусе, безначальный и пресносущный свете, свет Твой в мир принесу еси, егда с пречистою плотью Твоею вшел еси на гору Фаворскую, и там они созданный и божественный свет явил еси учеником Твоим, славы Отчия показуя образ, сего света Твоего преестественного причастники быть и желающие, из глубины души вопием Тебе таковая. Иисусе Христе, свете истины, помыслы добрыми душу мою живи, во вся дни земного странствия моего. Иисусе Царю, свете безначальный, угасший светильник души моей, апаки вожзи, до дне скончания моего. Иисусе свете тихий, живот даяй, свет и живот не спасли души моей в час ужасной смерти моя. Иисусе свете святый, светяй и горяй, из огня неугасимого и тьмы кромешные исхити мя тогда. Иисусе сладчайший и святейший свете, к свету небесного чертога Твоего, среди горьких мытарств воздушных проведи мя. Иисусе, солнце всякого светлейший свете, во светлостях святых Твоих в невечернем дни царствия Твоего просвети мя. Иисусе, привечный Боже, добро нам всегда быть и под кровом благодати Твоя. Благодать Твою подашь мне, Иисусе Боже мой, юже на фаворе даровал еси избранным учеником Твоим Петру, Иоанну и Иакову, и прими нас, якоже оных, да, обличение силою Твоею свыше, и Духом Святым просвещение, сердце же чистое и мущий, и дух обновлен, взыдем на мысленный фавор, восходящий от силы в силу, наипаче же в посте и молитве подвязающийся, в целомудрии же и в чистоте пребывающе, и тамо да воспоем Тебе, Аллилуйя. Поющая пречистая плоти Твоя, преславное преображение, прославляем божественную славу Твою на фаворе явленную, поклоняемся пресносущней силе Твоей божеству, Его же зарю малую там обнажил еси Христе, и веруем с Петром, яко Ты еси воистину Христос, Сын Бога живаго, пришедый в мир грешное спасти, тем же и вопием с Ним из глубины души, добро нам зде быть и с Тобою, сего ради не посрами нас в Тя право верующих, обаче немощных и плоти облаженных, и покрый нас светом богосиянное плоти Твоя, с любовью зовущих Тебе сице. Иисусе, солнце незаходимое на фаворе вошедшее, Твоим божественным сиянием осияй мя. Иисусе, свете несокрываемый, в преображении явленный, Твоя благодать и причащением согрей мя. Иисусе, храме предвечный небесного Иерусалима, в скинию Божию с человеки всели мя. Иисусе, цвете благовонный, рая всесвятаго небесными ароматы святыни и чистоты, облагоухай мя. Иисусе, огню чистительный, небо и землю от всякие скверны очистите хотяй, от скверны плоти и духа очисти мя. Иисусе, каменю вседрогий, горний Сион, вместо солнца красотою божественную освящать имеяй, от зрения иные красоты, паче Тебе избави мя. Иисусе, привечный Боже, добро нам всегда быть и под кровом благодати Твоя. О пресладкий и всещедрый Иисусе, на фаворе божественную славою просиявый, прими ныне малое моление сие наше, и якоже приял еси от ученик Твоих на святей горе поклонение, тако и нас, подоби преславному преображению Твоему поклонитеся, во свете добрых дел сияюще, да просветится Тобою тьма греховная в нас живущая, и да явимся достойны быть и наследники бесконечного царствия Твоего на небеси,
где же со всеми святыми сподоби нам воспевать и Тебе, Аллилуйя. О пресладкий и всещедрый Иисусе, на фаворе божественную славою просиявый, прими ныне малое моление сие наше, и якоже приял еси от ученик Твоих на святей горе поклонение, тако и нас, подоби преславному преображению Твоему поклонитеся, во свете добрых дел сияюще, да просветится Тобою тьма греховная в нас живущая, и да явимся достойны быти, наследники бесконечного Царствия Твоего на небеси, и где же со всеми святыми сподобий нам воспевать и Тебе, Аллилуйя. О пресладкий и всещедрый Иисусе, на фаворе божественную славою просиявый, прими ныне малое моление сие наше, и якоже приял еси от ученик Твоих на святей горе поклонение, тако и нас, подоби преславному преображению Твоему поклонитеся, во свете добрых дел сияюще, да просветится Тобою тьма греховная в нас живущая, и да явимся достойны быти, наследники бесконечного Царствия Твоего на небеси, и где же со всеми святыми сподоби нам воспевать и Тебе, Аллилуйя. Ангелом недоведомое и человеком неприступное Твое святодавче Христе Божество, не заходительными молниями и лучами не вечернего света Твоего, явил еси на горе Фаворсей начальнейшим учеником Твоим, ти же божественным изменившися ужасом, облаком осиявшися светлым, и глас Отеч слышавше, разумеша Твоего во человечения таинство вопиюще Тебе таковая. Иисусе, Сыне Божий бессмертный, просвети нас светом лица Твоего сиянного. Иисусе, благий Божий всесильный, возбуди нас спящих из глубины тьмы сна греховного. Иисусе, во свете живый неприступнем, из области темной изведи нас. Иисусе, славою Твоею исполнивай весь мир, в обители райские введи нас. Иисусе, свете мира от мира лукавого освободи нас, во тьме сидящих. Иисусе, солнце правды, силою и правдою облицы нас, все несмертней спящих. Иисусе, привечный Боже, добро нам всегда быть и под кровом благодати Твоей. Возбранный воеводу и царю славы, Тебе, небеси и земли Создателя, зрящий на горе Фаворсти, преобразившийся со славою, вся тварь удивися небеса вострепеташа, и все земнородни возрадовавшися, мы же недостойнее Твоему нас ради преображению, благодарственно поклонение приносяще, с Петром от души вопием Ти. Иисусе, привечный Боже, добро нам всегда быть и под кровом благодати Твоей. Господи Иисусе Христе Боже наш, во свете живы неприступнем, сияние сы и славы Отчия и образы постаси Его, егда прииди исполнение времен, Ты, за милосердие неизреченное к падшему роду человеческому, себе умалил еси, зрак раба приял еси, смирил еси себе, послушлив бысь даже до смерти, обаче прежде креста и вольные страсти Твои я, на горе Фаворсти преобразился еси в божественной славе Своей, пред святыми Твоими ученики и апостолы, мало скрыв плоти восприятие, да их датя узрят распинаема и смерти предаваема, уразумею тубо страдание Твое вольное Божество, даруй же и нам всем пречистые плоти Твоя преображение празднующим, чистым сердцем и нескверными умы, взыти на святую гору Твою, вселение святые славы Твоя, и держи глаз чист празднующих, глаз несказанного радования, да там окупно с ними, лицем к лицу узрим славу Твою в невечернем дни Царствия Твоего, и со всеми святыми от века Тебе благоугодившими, прославим все святое имя Твое, с обезначальным Твоим Отцем, и Пресвятым, и Благим, и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Преобразился еси на горе Христе Боже,
показавий учеником Твоїм славу Твою, якоже можаху, да воссіяє Ти нам грешним свет Твой пресносущний, молитвами Богородиці святодавче, слава Тебе, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во веки веков, амінь. На горе преобразился еси, и якоже в мещах ученицы Твои, славу Твою, Христе Боже, видиша, да их датя узрят распинаема, страдание убо уразумеют вольное, мирове же проповедят, яко Ты еси воистину очие сияние. Величай, величай, душе моя, на фаворе преобразившегося Господа. Рождество Твоє нетленно явися, Бог із боку Твоєю пройде, як оплотоносець явися на землі, ще в веки поживе, Тя, Богородице, тем си величаєм, величаєм, величаєм Тя, жизнодавче Христе, і почитаєм пречистоє плоті Твоєя, преславное преображеніє.